Почему Сергей Кужугетович Шойгу на самом деле решил покинуть свой пост? Почему? Так, ну что, готов первый. Повторяю. Раз, два. Почему Сергей Кужугетович Шойгу на самом деле решил покинуть свой пост? А что, прикольно? Пусть люди тусуются, Спасибо, УПФ студия! Да. Готовы, да? Так, на всякий пожарный. Почему Сергей Кужугетович Шойгу на самом деле решил покинуть свой пост? Дело в том, что прогрозил непрогрессирует конец света в 2012 году. Спасибо! Спасибо! Давай Почему на самом деле Сергей Кужугетович Шойгу решил покинуть свой пост? Буз заканчивается, а мяско есть надоело. Спасибо, СПК. Почему Сергей Кужегедович Шойгу на самом деле решил покинуть свой пост? Просто он понял весь смысл предстоящих липов 13 -го года. Спасибо, парни, по-другому. Вот. Так, и у нас есть, ну и твой ответ. Почему Сергей Кужукетович Шойгу на самом деле решил покинуть свой пост? Не сдал допуск на РТП. Спасибо. Спасибо команде «Каланча». Второй вопрос от команды СПК. Шестой отряд. Что нужно делать э, пожарным, чтобы попасть в Книгу рекордов Гинеза? Вы так смотрите на меня? Что нужно сделать пожарным, работникам пожарной охраны, чтобы попасть в книгу рекордов Гиннесса? Я вам потом скажу.